Друзья, рада вас приветствовать на моем канале. С вами Ольга Быстрова. Предлагаю вам прогноз на месяц апрель 2020 года для овнов. Будем делать на двух колодах, на Таро и на метафорической. Итак, основные энергии этого месяца для овнов. Так, хорошая карта. Отношения, 3 карты. Работа, 3 карты. Финансы, 2 карты. Итак, основные энергии этой недели под двойкой пентаклей. Это карта событий, внешних событий, на которые нам нужно реагировать, к которым нужно приспособиться. Они касаются, конечно же, и материального обеспечения, да, у нас здесь пентакли. Вообще двойка пентаклей, карта, в принципе, гармоничная, когда мы полезны кому-то, когда мы можем приспособиться, когда мы можем, в принципе, решить вопросы, хоть и сложные, может быть, не слишком уж как-то с большим успехом, но все-таки все необходимое мы по этой карте получаем. Кроме того, хорошая карта для взаимодействия с другими людьми, для взаимопомощи. И также хорошая карта для того, чтобы одновременно в двух направлениях действовать. Да, здесь двоечка пентаклей, то есть может быть доход сразу из двух источников. Астрологически эта карта связана с Юпитером в Тельце. То есть в любом случае у нас деньги приходят, и нам их дает судьба, обстоятельства. Удача приходит в нашу жизнь, даже когда нам очень сложно, да, когда нам очень трудно. В любом случае у нас здесь будет улучшение, успех. Давайте посмотрим по отношениям. В отношениях у нас, у тех, кто еще не в паре, выпадает пятерка пентаклей. Карта говорит о том, что, скорее всего, с знакомствами будет сложно у овнов в этом месяце. Эта карта все-таки, знаете, вот когда есть общение по обязанности, да, то есть, может быть, мы должны, вот какие-то есть правила, предписания, да, или наше внутреннее чувство долга, мы должны либо о ком-то заботиться, либо мы должны как-то вот зарабатывать деньги, там мы привязаны к месту, допустим, какому-то, да, и не можем вот общаться так, как мы хотим, встречаться и так далее. Но в любом случае у нас здесь есть какие-то ограничения по общению, по контактам. Ну, может быть, это связано просто с ситуацией в стране и в мире, и поэтому вполне естественно, что так оно и есть. Пока что ограничения для знакомств новых. Для тех, кто в паре, семерка пентаклей, тоже карта денежная выпадает, будут беспокоить в паре вопросы в основном финансов, вложений, недвижимости, работы и так далее. То есть эта карта, она в принципе довольно-таки хорошая, да, мы можем вкладываться в отношения, мы можем, вот знаете, быть поддержкой такой своему партнеру, мы можем, в принципе, очень много ценного отдавать, но, скорее всего, на этой неделе мы не будем получать в ответ вот в той же мере, сколько мы отдали партнеру своему, да, супругу, супруге. Карта говорит о том, что мы будем ожидать большего. Может быть, здесь будут какие-то ситуации, связанные с работой, да, омрачают наше настроение или настроение нашего партнера. Может быть, здесь просто проявление какого-то характера, как-то негативно, может быть, партнер будет себя проявлять. Может быть, будет просто тесно нам, допустим, в одном доме, в одном помещении. Бывает так, что одному хочется побыть самому с собой, да, заняться своими делами, и другому хочется, и вот не всегда получается, места, может, просто даже не хватает, да, и мы начинаем как бы сталкиваться друг с другом, и вот могут быть такого рода препятствия. Но в любом случае, эта карта хорошая, эта карта говорит о том, что нужно просто подождать, потерпеть, как бы вкладываться, как и вкладывались раньше в отношениях, просто не требовать слишком много сейчас от партнера, потому что он просто не в состоянии этого дать нам. Но карта все равно хорошая, партнерская, да, но терпение потребуется. Для тех, кто в ссоре, выпадает у нас восьмерка пентаклей. Карта говорит о том, что в ссоре тоже есть возможность примирения, но нужно
действовать очень мудро, действовать как бы не напролом идти, а очень постепенно идти к перемирию. Может быть, нужно разговаривать о каких-то важных вещах, может быть, нужно в чем-то признаться, да, может быть, даже себе признаться, может быть, что мы не правы, да. Вообще, эта карта, она, знаете, вот в тех ограниченных обстоятельствах, в которых вы находитесь, все-таки дает какую-то надежду. Да? То есть вы можете помириться, если серьезно к этому отнесетесь. Прежде всего себе честно ответите на вопрос, все ли я делаю правильно, не требую ли я от партнера больше, чем сам даю и так далее. Для работы девятка пентаклей для тех, кто в поиске партнера, очень хорошая карта, которая говорит о том, что вы можете найти работу, которая с довольно-таки хорошей оплатой будет. Это карта, когда мы не только получаем как бы то, что необходимо, еще и карта роста будущего, да, то есть та работа, которую вы можете на этой неделе найти, она, скорее всего, новые горизонты какие-то для вас открывает. Либо эта карта говорит еще о том, что, может быть, вам пока что не нужно искать работу, а нужно понять, чего вы хотите, потому что вы уже, в принципе, многого добились вот в том положении, которое у вас уже есть, да, то есть тот опыт работы, который у вас уже есть, он, в принципе, уже, как сказать, полностью вы его исчерпали. Нужно уже к чему-то новому стремиться, и нужно подумать на этой неделе, что бы вы хотели. Может быть, чему-то нужно научиться дополнительно, переучиться, или какие-то, может быть, какой-то диплом еще вам нужен, да, для того, чтобы у вас была возможность расти дальше и по карьере, и по финансам, для того, чтобы чувствовать себя уверенно, вот материально, для того, чтобы себя обезопасить и так далее. То есть, может быть, нужно просто побыть в одиночестве, подумать хорошенько, может быть, посоветоваться даже с кем-то. То есть, как бы двоякая такая карта. Либо найдете работу с повышением, либо, если вы еще не можете его получить, нужно будет подумать, как вам это сделать. То есть, может быть, поучиться, может быть, определение, направление выбрать правильное, новое. Для тех, кто работает, карта повешенной выпадает. И здесь, конечно же, все пока остается по-прежнему. С одной стороны, это хорошо, если вас все устраивает. А с другой стороны, это, ну, допустим, если у вас на работе какие-то сложности, проблемы, неясности, может быть, слишком вы застоялись уже в одной ситуации, да, то вот то, что здесь ничего не двигается, может, конечно, вас и как-то, в общем, не нравится вам это может. Кроме того, вы знаете, вот по этой карте очень часто идут какие-то ограничения, какие-то обманы. Кстати, может быть, вы работаете на дому, да, так как у нас эта карта связана с 12-м домом, вы вполне можете быть вот из-за карантина, допустим, на удаленной работе. Кроме того, эта карта еще и каких-то тайн, что-то вы еще не знаете, что-то, скорее всего, будет для вас сюрпризом, да, то, что вы на работе узнаете. Кроме того, может быть, кстати, для кого-то и штраф, да, может быть, что-то не так сделаете, может быть и такое. Также эта карта еще какой-то зависимости, да, может быть, вы зависите пока что от этой работы, может быть, хотели бы вы ее исправить, да, хотели бы расти, хотели бы развиваться, больше зарабатывать, но пока что, видимо, время такое, что еще пока невозможно это поменять. Но это все временно, потому что дальше у нас идет карта трансформации, старший аркан, да, то есть у вас совсем скоро уже овны изменения какие-то в плане деятельности, которые, кстати, будут на совершенно новом уровне, и к старому мы уже не возвращаемся. Для тех, у кого свое дело, королева Пентаклей, очень благополучная карта для овнов, говорит о том, что вы будете замечательно чувствовать себя во времена вот перемен в этом апреле, да, 2020 года. Скорее всего, будет возможность очень хорошо заработать и очень стабильно себя чувствовать. Кроме того, королева Пентаклей – это карта, связанная астрологически у нас с Девой. Дева – это знак, который всегда очень педантично относится к работе, к мелочам. Это люди, которые
всегда выполняют свои обязательства. Это люди, которые вот в служении себя находят другим, да, и вот за это вы как раз будете получать денежки. Кроме того, здесь у вас еще могут быть доходы от консультирования, от различных трансляций, допустим, если вы по интернету их проводите. В общем, у вас очень стабильно все, особенно когда вы вот в партнерстве работаете, либо общаетесь вот именно один на один со своими клиентами. Очень хорошая возможность заработать. Вообще вот эта карта у нас, весы, они у нас как раз под Венерой, да, находятся, то есть Венера за них отвечает, и получается, что Венера это как раз у нас хороший доход, хорошие заработки, это комфортное такое состояние, все, в принципе, у вас здесь очень даже хорошо в этом месяце может быть. Ну и, конечно же, использовать нужно все возможности для того, чтобы наладить свое материальное положение. Теперь посмотрим финансы. Для тех, кто зарабатывает, да, здесь вот карта суд выпадает, и здесь, скорее всего, будет какая-то информация, какое-то известие о вашей зарплате. Может быть, это вас и не порадует, да, может быть, это будет как-то ударять по вашему карману в плане того, что будет меньше, допустим, денежек для того, чтобы обеспечивать семью. Но все-таки здесь может быть и улучшение ситуации, потому что эта карта все-таки у нас старшего аркана, и если вы занимаетесь своим делом, если вы по призванию работаете, то здесь наоборот у вас какие-то шансы появляются себя проявить, может быть даже перейти с одной работы на другую, благодаря этому зарабатывать больше, либо заняться, может быть, даже собственным делом, семейным бизнесом, может быть, превратить вот ваше любимое дело в финансы, то есть зарабатывать на этом. Для тех, у кого свое дело, девятка жезлов выпадает, карта говорит о том, что у вас опыт большой, и вот в это время, скорее всего, вам придется выбрать какое-то одно направление, которое сейчас уместно, и оно как раз вам будет давать вот тот самый доход, о котором мы здесь говорили. Давайте посмотрим совет на метафорических картах, посмотрим, что от вас скрыто, что вы не знаете, что было бы вам полезно бы знать. И достанем еще карту совета. Вот смотрите, вы не знаете о том, что у вас в ближайшее время будет какое-то приобретение, очень такое ценное, да, и, скорее всего, может быть, какой-то будет подарок или доход какой-то от родителей или там от бабушек, дедушек. В общем, смотрите, вот вы сейчас, скорее всего, переживаете о том, как будут обстоять ваши дела в финансах, да, как вы будете там жить, как будете обеспечивать семью, себя, насколько все будет стабильно, сможете ли вы себе позволить то, что вы привыкли, может быть, ну, какие-то, в общем, какие-то излишества, скажем так, то, что сверху наших нужд, да, могут ли быть у вас такие расходы. И вот вы, скорее всего, сейчас переживаете по этому поводу. Карта говорит о том, что вы должны знать, что скоро у вас появится какая-то помощь и поддержка, как раз вот в том плане материальном, да, скорее всего, либо какая-то собственность перейдет к вам в наследство, либо вы либо вы получите подарок от своих родственников, от семьи, и поэтому вот ваши сейчас переживания, они совершенно лишние. Теперь для совета выпала карта у нас, которая обозначает ограничения. Карта говорит о том, что не нужно переживать, ограничения все вы сами для себя сейчас выстроили, у вас на самом деле очень много возможностей. Просто нужно переключиться, нужно концентрироваться на будущем и на том, что вы хотите, а не на том, что даже в мире происходит. Если вы переключите внимание, то вы сможете увидеть многие возможности, которых сейчас лишены просто из-за того, что вы не направлены на будущее, на успех, на зарабатывание денег и так далее. Кроме того, вот эта карта у нас с недвижимостью связана. Может быть, вы сейчас
решаете какие-то вопросы, связанные с недвижимостью, или наоборот боитесь их решать, да. А вот карта говорит о том, что вам все-таки нужно сейчас проявить активность, нужно подумать, как вам лучше либо обезопасить недвижимость, либо решить вопрос с недвижимостью, может, покупка-продажа, либо здесь еще может быть такой личный вопрос, то есть, может быть, вы как раз внутри себя чувствуете такую панику или депрессию, да, и это мешает вам просто увидеть то, что может улучшить вашу жизнь. Нужно выходить из этого состояния, и совет ни в коем случае вот в этой мрачности не пребывать. В принципе, вот эти обе карты говорят о том, что вы слишком погрузились в отрицательное во что-то, да, а вам нужно ориентироваться на будущее. Все карты, в принципе, говорят об этом. Друзья, желаю вам прекрасного месяца, желаю реализовать все свои возможности и почувствовать внутри себя такой стержень, почувствовать, что вы можете все, тем более вы овны, у вас всегда все получается очень легко, у вас очень много сил для начинаний, чего вам и желаю. Всего вам доброго, до новых встреч.